Вітаю, я Геннадій Боценюк, і ви дивитесь каву з адреналіном. Сьогодні гостем нашої адреналінової кави став засновник і президент Житомирського спортивного клубу Легіон, голова Житомирської обласної футбольної федерації Олександр Петрович Кацюбко. Вітаю вас! Здравствуйте. Ми п'ємо каву завжди не в студії, а в якихось модних ресторанах або кафешках. Сьогодні ми п'ємо каву. В кафе Мета, яке знаходиться майже в центрі Житомира. Олександр Петрович, ви любите пити каву? Mm, я балуюсь, але у мене давлення не дозволяє пити каву. Як е, освічена людина і грамотна людина, я все ж таки перейду на російську мову, бо нашому гостю легше спілкуватися російською мовою, хоч у нас завжди звичайна передача україномовна. Александр Петрович, у вас давление э, не позволяет пить кофе. Возможно, у вас в жизни адреналина много хватает, раз давление такое в обычной жизни. Я думаю, что у всех, у всех нас жизнь адреналиновая, потому что очень много проблем у людей. Все живут в адреналине. Когда мы вас приглашали на программу, мы приглашали вас как человека известного в городе который занимается благотворительностью, который воспитывает э, детей. Пригласив вас на программу, вы уже согласились. Вот только после этого я случайно узнал, что вы оказываетесь еще и кандидат народные депутаты Украины. Вы баллотируетесь по 62-му одномандатному избирательному Житомирскому округу. Что бы вы хотели сделать для города? Вот став народным депутатом, что бы вы хотели, и что самое главное, что бы вы смогли сделать для города. Гена, вы же мне сказали, что мы будем разговаривать о футболе. И это тоже. О футболе, да. Поговорим о футболе. В Житомире самая парадоксальная, самая необычная футбольная ситуация во всей Украине. Да. Собственно, даже нету прецедентов. В Житомире есть две федерации футбольных. Да. Причем, насколько мне известно, отношения не очень дружеские. Нет, военные действия постоянно, то есть э, все как положено, военные действия, адреналин, да, и вот все это дела. настоящий адреналин. Да. Как так получилось, что в Житомире вот есть две футбольные федерации? 12 січня була проведена позачергова конференція, на якій був обраний голова Житомирської обласної федерації футболу. Та, незважаючи на це, 15 березня в конференц-залі готелю Україна проходила п'ята звітна виборча конференція обласної федерації футболу. Під час конференції виникли конфліктні противоріччя на межі зіткнення інтересів між новообраним головою Житомирської обласної федерації футболу і виконкому та обласним керівництвом, яке ініціювало конференцію. Не в захвате от поді були те, кого не запросили на зібрання, хотя им было что сказать. Час конференції намагалися зачитати листи від Федерації футболу України, в якому йдеться про те, що Федерація футболу України уповноважує коцюка Олександра Петровича представляти інтереси Федерації футболу України в органах виконавчої влади та місцевого самоврядування. В іншому ж листі, адресованому голові Житомирської обласної державної адміністрації, йдеться про наступне. Федерація футболу України визнала результати позачергово-звітної виборчої конференції обласної федерації футболу від 12 січня 2011 року. В Свою чергу ми звернули увагу на те, що серед присутніх делегатів була велика кількість чиновників. З цим питанням ми звернулися до тих, хто був присутній на конференції. Хто заявив про це, що на серед на конференції більше чиновників. Це ви самі собі заявили. Це ви так собі собі придумали? Чи хтось заявив про це? Ви скажіть, я чиновник? Був заступник голови обласної ради, делегат Чигир, заступник голови обласної адміністрації Балюрко Віктор Степанович, делегат від Ємельчинського району, Гула Раїса Миколаївна, делегат від Коростенського району, і Панасюк Юрій Якович, делегат від Брусилівського району. На сьогоднішній день ми маємо двох голів обласної федерації футболу. Легітимність голови Коцюбка Олександра Петровича підтверджена федерацією футболу України. Повноваження іншого голови залишається під питанням. В течение 10 літ одні і ті ж люди попеременно возглавляли цю федерацію, Житомирську обласну федерацію. Це Чернявський, потім Апанасюк, потім Опять Чернявський. Но їх контролює вот, финансовые потоки и все то, что они делают, это, естественно, эти люди делают. То есть у нас, вы видите, нет профессиональных футбольной команды, стадионов нету. И фактически не проводится детский футбол, кожаный мяч уже не проводится на протяжении шести лет. И футбольная общественность приняла решение поменять ситуацию кардинально. Поэтому были выборы, был, была конференция, были делегаты на областном телевидении прошли выборы, и из всех достойных кандидатов, кстати, достойные все были кандидаты на пост головы Федерации футбола, значит, избрали меня для того, чтобы я поменял эту ситуацию. Естественно, чиновники наши не захотели таких перемен. Вот. И они приняли решение назначить Апанащука. То есть спустя три месяца был назначен на Панащук. Кстати, это рейдерский захват, самый настоящий классический рейдерский захват, чтобы вы знали. То есть э, нужно обязательно еще упомянуть, я хочу, конечно, сегодня э, Есть такой Шундрик, начальник главного управления юстиции Житомирской области. Вот он прикрывает аферу чиновников по захвату этой федерации. Вот он меня сейчас слышит, да? Вот, звезда наша. То есть это человек, который четко контролирует казивки, которые ему дают. Они не допускают ревизионную комиссию, потому что по регламенту, по статуту после выборов они должны были допустить и Чернянский должен был передать ревизионной комиссии все то, что они сделали за 10 лет. Ну, естественно, не это все на сегодняшний день прикрывает. Что там делается на сегодняшний день, неизвестно. Но деньги причем выделяются огромные на строительство, на реконструкцию нашего стадиона вы знаете, стадион, центральный стадион Полесья, потом на Спартак тоже выделяется на реконструкцию деньги, но эти деньги неизвестно, куда они деваются. Деньги с вами? Со мной. Необходим короткий отдых перед бурей. Естественно, первое, что я сделаю, это создам комиссию депутатскую для расследования деятельности, десятилетней деятельности по развалу житомирского футбола. А Панощук это, будем так говорить, марионетка в чужих руках. Вы знаете, что у него очень большие проблемы, потому что когда начались вот эти все разбирательства, поскрывалось много таких вещей, которых он же, оказывается, вы знаете, и захватил Житомирскую гостиницу, это коммунальная собственность города Житомира тоже 10 лет тому назад, тоже с этими же людьми. И проработал он без контракта на протяжении 10 лет при Буровкове он работал, Буровков выгнал из, э, э, с работы. Вот. Вера Тимофеевна тоже ему не подписывала контракт, и Дебой тоже не подписал ему контракт. А вы знаете, что гостиница «Житомир» — это коммунальная собственность, и прибыль очень огромная, миллионы, миллионы гривен. Но он умело распоряжался этими деньгами. К концу года они исчезали, он их куда-то направлял. И поэтому еще доходило дело до того, что город финансировал эту гостиницу, потому что денег, как всегда, не хватало. Ездил он в Америку, 300 тысяч там платил на повышение квалификации. Никто ему не давал разрешения, ни один из мэров туда не разрешал. Далее они ездили э, всем коллективам, а там 52 человека в Карпаты отдыхать. Ну хорошо, да. Ну, ну коллектив отцы. не ездил в Карпаты отдыхать, но деньги перечислялись, то есть на бумаге не ездили. Вы знаете, об этом человеке я много, много могу рассказать, но мне он как бы уже не интересен. Э, циничные люди э, они, в принципе, не хотят, чтобы у нас развивался футбол, не хотят, чтобы у нас был спорт. Недавно прошло Евро-2012, а перед Евро-2012 было Школьное Евро, 2012 Кубок, Евро национальный Кубок где принимали участие все школы нашей родной Украины. И исчезло 11 200 дипломов, то есть они попали в эту федерацию, и они просто исчезли. Поэтому мы вынуждены были опять закупать эти дипломы. Ну, в общем, это, конечно, ситуация такая, аморальные люди. Буквально недавно он опять выступает по областному телевидению опять бьет себе в грудь и печатает на областном телевидении, что он является главой Житомирской областной федерации футбола. Я вынужден подать в суд, хотя я знал, что могу проиграть этот суд. Почему? Потому что вы знаете, что такое власть. Но судья, когда посмотрел такие страшные нарушения, потому что никто же не приезжал с футбольного сообщества выбирать этого Панучка, его просто назначили, то, естественно, судья принял решение и на сегодняшний день Установлено судом, что Апанащук, он не является угловой федерации. Он самый настоящий самозванец. Теперь две штуки стало. И там на даче еще один. Что нужно с этим сделать? Ну, конечно же, это Гордеев Узел. Нужно, чтобы все-таки те люди, которые стоят за ним, признали все-таки свое поражение, убрали свое эго ради Житомира. Вот ради Житомирщины. Буквально недавно мне сказали, что он опять говорит, что нужно этот стадион. По лесе нужно как бы разобрать, убрать. Там не годится этот стадион. Давайте построим где-то новый. Я вам хочу сказать: не ему это решать. Уничтожать или что там они задумали, строить какие-то дома многоэтажные, на этом прекрасно. Не, ну это да. вообще странно. Это так. нонсенс. У нас буквально на Сенобазаре базаре закатали тоже стадион. Хватит. Кстати, мало кто знает, но ну, Житомиряне, может быть, вообще у нас в Украине мало кто знает, что Житомир это единственный город на планете Земля, в котором нет собственного стадиона. То есть это все принадлежит депутатам облсовета ему и Полесе, и Спартака. Житомир не имеет. Поэтому, будучи на Кипре вместе с командой со сборной Украины, Куба Кипра, там были уважаемые люди, Сурки с Григорий Михайлович. Я их уговорил чтобы они помогли Житомиру, объяснил ситуацию, чтобы они помогли нам отстроить в городе Житомире стадион. Поэтому по приезду в Украину Суркис отдал приказ, и приехала сюда делегация в составе Заброды, Яковенко, Бандурка. Они посмотрели все в Житомире, привезли гарантийные письма, встретились с Дебоем Владимиром Михайловичем, и принято было решение, что в Житомире будет отстроен стадион. Двойник Банникова. Проект, но по политическим мотивам. А может быть, я не понимаю, почему в Житомире не нашлось земли для, этого строительства, для строительства этого стадиона, к моему сожалению. Полностью финансировала Федерация футбола Украины в прошлом году это было. Плюс это было приурочено к 20-летию Федерации футбола Украины. Этот стадион должен был у нас в городе появиться, и он не отстроен, его не построили. То есть городская власть просто отказалась от того, чтобы были рабочие места. Деньги. То ли они не поверили, что будут строить, но было гарантийное письмо, проект. Суркис Ригорий Михайлович подарил опять же Житомирской областной федерации футбола техдокументацию. Это дорогая техдокументация, Потому что все равно придет время, Житомиряне придут к тому, чтобы отстроить стадион. Это вам подарок. Вот он Житомиру сделал подарок. Ну, я надеюсь, что когда-нибудь все-таки. Найдется земля для строительства стадиона. У меня еще есть тоже много вопросов к мэру города, в том числе и по земле. Но, к сожалению, мэр города пока еще не пришел на нашу передачу. Хотя Владимир Михайлович, я вас приглашаю, приходите. Скажите, пожалуйста, а что вот такое интересное вот лежит у вас э -э <к advocate> медали? <к _у> так вот, вернемся. Вы помните буквально недавно? Вот я так покажу для зрителей. Буквально недавно прошло Евро 2012, а перед Евро 2012 был, был национальный кубок школьного футбола Кубок Украины, где все школы Украины принимали участие в этом турнире. И Житомирская школа номер 14 вошла в одну четвертую финала. Гвоздь, это тренер этой команды, этой школы, он награжден. Почетный учитель Украины. И э, завтра я должен буду награждать. Вот, э, ну, допустим, дети я, я должен футбол. передать этой Это школе. Отлично. Этой школе и 17 й Но я вам хочу сказать, э, э, что Григорий Михайлович и Федерация Футбола Украины э, приняла решение и в принципе поставили на Житомир, учитывая сложную ситуацию у нас с э, футболом, поставили сюда литературу и на дисках э, все о футболе, как что в общем на огромную сумму. Ну и естественно это все нужно будет на Житомирскую область, мне нужно на все школы. Мне нужно будет это все буквально вот э, после 1 сентября мы это все осуществим и поставим это во все школы Житомирской области. Все должны играть в футбол, нужно собрать детей с улицы. Мы, взрослые, должны обеспечить им здоровый образ жизни. А если они этим не занимаются, они естественно попадают в компании то ли алкоголиков, то ли наркоманов. 90 детей у нас совершают преступления в пьяном угаре. Мы несем ответственность за детей. Нет, детей нужно воспитывать на хорошем примере, на в примере спорта, футбола. С этим никто, я думаю, не сможет поспорить. И то, что у нас такая катастрофическая в моем родном городе ситуация с футболом, это просто ужасно. Ваш спортивный клуб Легион еще занимается и боксом. И достаточно успешно, насколько я знаю. Можно об этом сказать пару слов? Да, у нас два прекрасных клуба в городе. Легион, вы знаете, не буду как бы хвастаться. И Виктория. Постоянно у нас кон конкуренция, будем так говорить, между ребятами. Бокс – это прекрасный вид спорта. Это обмениваются мнениями при помощи жестов. Нам пора объясниться, Вас. Вы, конечно, думаете, что я ворую кошельки. Срезаю часы у ротозей. Постерегаю прохожих по темным углам. Мистер Холмс, вы не забыли, что у доктора ранена рука? Вы не наблюдательный, миссис Хадсон. Я ни разу не пустил вход левую, поэтому шансы равны. Это у нас и девушки занимаются, вот, и парни, и уже на протяжении 10 лет очень много детей вышло с нашего клуба. Здоровые, крепкие ребята. Морально-этические воспитания прекрасно им дают потому что у нас это основа. Они после этого идут в армию, в основном воздушно-десантные войска у нас идут, потом служить в милицию идут. Многие поступают учиться. С учебой тяжело, конечно, потому что это дети в основном пролетариев. Но я стараюсь, если ребенку хочется учиться, все сделать для того, чтобы он попал в высшее учебное заведение, чтобы он получил диплом. Мы так и объясняем, что диплом это ключ ко всем профессиям. Потому что человек талантливый, но не имеющий этого грозного оружия, считается глупым. Легион – это семья. Недавно, я не могу не затронуть, у нас будет годовщина Кирилюка Владимир Васильевич. Это тренер, знаменитый человек. Вот он, годовщина смерти его, к сожалению. Вот, вот он отдал клубу «Легион» 10 лет. Это шестикратный сборник СССР, дважды он был в вооруженных силах чемпионом СССР, дважды студентом чемпионом, провел 207 боев, из них 198 выиграл. Вот он преподавал нашим ребятам морально-этическое воспитание. Александр Петрович, вы занимаетесь благотворительностью, вы оснастили медицинским оборудованием качественным, дорогим, импортным. Первую городскую больницу, вторую городскую больницу, госпиталь военный, скорую помощь. Одни только многофункциональные кровати, в которых вы там 35 штук, по-моему, купили. Это огромные деньги. Может быть, вы самый богатый человек в городе. Что вы можете сказать по этому поводу? Во-первых, вы неловкие вопросы задаете. Но а у нас такая программа. Кичится своим богатством в то время, когда основная масса людей думает, как выжить и голодает, это аморально, я считаю. А насчет, кто богаче, я хочу разочаровать людей, вот, потому что самые богатые люди у нас в городе, это чиновники, которые умеют, умело скрывать свои доходы, но если их потрусить, с них подсыпятся и керенские. Так что. А насчет 35 кровати, это 35 кровати гинекология второй поликлиники. А вообще я поставил кровати еще и в первую советскую больницу. Немного 5 кроватей, потом 10 кроватей в гарнизон, в госпиталь военный. Вот, и МЧС тоже кровати получили. Но это не важно. Важно то, что им нужно было, в нужный момент нужно было это сделать. Поки одні планують стратегічний хіти, роздаючи обіцянки, інші не задумуючись допомагають. І справа не у визнанні чи у подяці, а у звичайній відкритості та розумінні. Олександр Петрович приймається долою дітей, яких підтримує у спортивних прагненнях. Завдяки покращенню спортивної бази, діти мають можливість реалізувати свої спортивні уміння та навички, що в свою чергу позитивно впливає на їх здоров'я. При цьому вистачає час у Олександра Коцюбка на благодійність. Так впродовж п'яти років громадська платформа Легіон на чолі з лідером Олександром Петровичем надає допомогу медичним установам міста. За цей час було куплено більше 70 багатофункціональних європейського зразка ліжок. Укомплектована перша обласна лікарня та швидка допомога. Разом з командою привезено до установи військового госпіталю в місті Житомирі медичні меблі, постільну білизну, господарський інвентар та пост для медичної лабораторії. Все то, что я делаю, мне нравится. Вы знаете, что я не один, со мной есть друзья, мои единомышленники. Это Капиталина Рафикова, она возглавляет детей войны у нас в Житомире. Потом мне нравится работать и с Германом Ивановичем Бобылевым, он возглавляет ветеранов. И у них, когда проблемы у кого-то, то, естественно, они мне дают список. В общем, так это происходит инвалидные коляски или там ходунки или еще что-то, мы естественно смотрим сколько, мы собираем, потом заказываем, покупаем, и они выполняют свою функцию и людям помогают. Вот с такими людьми мне очень приятно а, работать. Это делаю я с душой, мне это нравится. мне когда-то бабушка сказала, Саша, помогай людям. Ну, после этого так и произошло. И все-таки теперь я хотел бы вернуться к политике. Вы хотите стать народным депутатом Украины по мажоритарному округу. Настоящий депутат по мажоритарному округу – это человек, который э, защищает людей их от произвола власти, может быть, произвола милиции, судей. Сейчас, к сожалению, некому защищать украинцев, как правило, потому что те депутаты, которые шли по партийным спискам, они выбирались… Скопом человек, когда голосует за конкретного своего депутата, он сможет потом спросить. Большая моральная ответственность. Вот вы готовы возложить на себя такую ответственность? Мажоритарная форма это публичная форма ответственности. Я беспартийный. Когда ко мне люди приходят, то я их никогда не спрашиваю, какой они партии, из какой они партии. У них проблема. Мне нужно им помочь. Так будете дальше. То есть ничего не изменится. Я не буду спрашивать, с какой они партии или кто у них руководитель. Нужно будет помочь, мы поможем. Дело в том, что Житомир это специфический город, и тут люди все уникальны. Я его знаю, этот город, потому что я действительно коренной житомирянин. У нас же 13 человек идет от Житомира. Значит, житомирянин это у нас Савенко Коля еще, Николай, Геннадий Зубко, житомирянин и Рыжук, значит, житомирянин, ну, отчасти. Фактически вот четыре человека, которые могут и знают этот город изнутри. Остальные, допустим, кандидаты, для чего они приехали сюда? Кто-то с Одессы приехал, кто-то с Киева, кто-то с Харькова. Для чего они Приехали, то вы, наверное, у них спросите. А вообще очень много проблем. Вы знаете, у нас проблема. Самое главное это дорогие лекарства в городе. Очень дорогие, да. Моз Украины предупреждает, что у нас самые дорогие лекарства в городе. Почему? То есть вопрос, да, люди не могут себя лечить, потому что это дорого, а некоторые даже и жить не могут. Почему? Далее у нас проблема э, с питьевой водой. Она всегда была проблемной. Я дочь сдал, ну, завел в школу проблема. В детский сад перед, перед этим тоже проблема. Что такое? Начал выяснять, оказывается, у нас не соответствует ГОСТу. То есть, будем так говорить, эта проблема уже не первый год. Что нужно делать? Ну, я сделал то, что я посчитал нужным, то, что мог. Купил фильтра, установил. В НВК-11, это у нас на Маленке. Очень хорошая система. Я не буду сейчас рекламировать какую-то фирму. Я, в принципе, говорил всем нашим житомирянам, я имею в виду состоятельным людям, чтобы они тоже установили, естественно, в школах, там, в детских садах по возможности такие фильтры. К сожалению, никто этого не сделал. Вот к сожалению. В первую очередь, я когда шел на мэр, то я... Ну, кстати, это должность такая административно-хозяйственная, я очень хотел вот это сделать в первую очередь фильтры, потом с аптеками мне нужно было обязательно разобраться, потому что у нас было 15 аптек в Житомире, коммунальные, они исчезли. Из-за этих аптек выросли цены. После того, как их расформировали, ну, к примеру, одна аптека вот взять на, напротив автовокзала, аптека была сейчас рюмочная, это Вера Тимофеевна зять, Шелученко купил. А снизу аптека ветеранов была, красиво, ветеран, да, ветераны наши приходили туда, сейчас ветеран приходит. Плюется, что это такое, аптеки нету, какой-то магазин. То есть продали, этого делать нельзя было. Это ужас, эти все аптеки нужно вернуть обратно. То есть нужно обязательно комиссию создать, я ее и создам в Верховном Совете по расследованию такого страшного преступления. Это преступление против людей. Но мне некоторые сейчас кричат и бьют себя в грудь, вот мы за Житомир, те же люди, которые в принципе... Это и расформировывали. Ну, это отдельный будет разговор, конечно. Вот. Ну, фармацевтический бизнес, это такой бизнес, который приносит сверхприбыли. Да, нужный сверх... аптечный капитал частный, он, естественно, взвинтил ценные, и они сейчас космические у нас в городе. Это единственный город, повторюсь, в Украине, у котором такие огромные цены. То есть у нас лекарства дороже, чем в Киеве, грубо говоря? У нас лекарства дороже любого города Украины я сам живу на Малеванке, где-то 7 домов. Я просто узнал поздновато, если бы я чуть раньше узнал, я бы, конечно, помог бы. Вот. Так он диабет, вот, и не мог он, и он заложил в банк, что заложил? Дом свой. Почему? Потому что ему нужно лечиться. Естественно, он деньги не сможет отдать уже. Вот, пожалуйста, уже бомж. Да? Человек хочет жить, и он вынужден дом свой закладывать. Страшные вещи. По поводу судов. Вот Судья имеет неприкосновенность. Пускай на меня, конечно, судья не обижается, но эту неприкосновенность нужно снимать. Это однозначно. То есть судья должен чувствовать, что он понесет наказание за свое решение. Не будет никаких рейдерских захватов. Поверьте мне, все, оно урегулируется. Шундрики должны выполнять закон. И если суд принял решение, то он обязан был выполнить решение суда. А он до сих пор его не выполнил. И он подрывает авторитет власти. Все хотят э, стадион, все хотят ходить на футбол, все хотят после работы прийти, посмотреть матч, любимую команду. У нас в городе одна команда всего лишь. В городе Житомир это легион, который представляет... Город Житомир везде. И в чемпионате области, и в Кубке Украины, в чемпионате Украины. Это единственная команда. Так не должно быть. В 2022 году было 24 команды. Спартак отстроили пролетарии, да? В 2024 году вместо сайда Аркадия. Там он, ничего не изменилось. Вообще ничего. Забор установили. Хотя туда миллионы перечисляют. Спартак, детская спортивная школа была Олимпийского резерва, сейчас скатилась в никуда вообще. Но деньги депутаты выделяют наши. Итак? Да, налоги. Теперь смотрите, у нас страшно огромные налоги, нужны налоги. Я как бизнесмен все-таки, я же знаю, что все-таки это огромные налоги. 10% нужно делать, не больше. Наполнится бюджет, люди будут спокойно спать, не будут нервничать. То есть мы должны тоже в этом направлении работать. Хорошо. У меня к вам последний вопрос. Когда футбольная команда Легион станет чемпионом Украины и чемпионом Европы? Приятный вопрос Значит, это моя мечта, ну, мечта, чтобы наш Житомирский клуб вышел на такой уровень. Нужно отстроить стадион в первую очередь. А если будет стадион, значит, мы сможем иметь профессиональную футбольную команду, которая будет нас всех радовать. И дети, которые заканчивают детские спортивные школы, они не будут разъезжаться по другим областям, потому что фактически мы готовим футболистов для других команд, а будут оставаться здесь у нас в Житомире. Вот такой будет мой ответ. Это важно на сегодняшний день. Ну, по крайней мере для города Житомира. Благодарю вас. До встречи. До свидания.